Каталонии десятки тысяч человек вышли на марш в поддержку единства Испании. По данным муниципальной полиции, в акции приняли участие около 300 тысяч человек. Организаторы же марша утверждают, на митинг против попыток лидеров Каталонии провозгласить независимость региона собрались более миллиона испанцев. С плакатами в руках «Каталония – это Испания, вместе лучше» и «Пучдемона за решетку». Напомню, Сенат Каталонии провозгласил независимость региона 27 октября. В ответ Мадрид приостановил автономию, ввел прямое управление и объявил новые выборы в регионе.